Добрый день, мои дорогие! Сегодня я пеку потрясающие вкусные пироги, и этим рецептом я решила с вами поделиться. Тесто получается нежнейшее. Ну и, соответственно, нужно будет приготовить вкусную начинку. Итак, для теста вам понадобится 320 мл молока. Сюда же мы добавляем 24 грамма свежих прессованных дрожжей. Я пробовала это тесто и на сухих дрожжах, их можно будет взять в 2 раза меньше, но тесто на прессованных дрожжах получается мягче, нежнее и ароматнее. Сюда же мы добавим 140 грамм сахара. Вы можете добавить 160 грамм сахара, если вы делаете пирожки сладкими, со сладкой начинкой. А если вы делаете с несладкой начинкой, то 140 грамм сахара будет вполне достаточно. Можно даже уменьшить. И теперь нужно будет немного размешать данную массу. Следом добавляем 2 яйца. У меня яйца большого размера. Здесь у нас в Турции маркируется как размер L, но у вас, наверное, это будет C1. Теперь мы добавляем муку, а именно 840 грамм. Ее может уйти на столовую ложечку больше, либо на столовую ложечку меньше. Это зависит от впитываемости муки. И здесь у меня мука с белком на 11%. Снова включаем тестомес. Если у вас стационарный миксер, то это насадка крюк. Точно так же это тесто можно замешивать и руками, либо даже в хлебопечке на режиме теста. Сюда же мы добавляем растительного масла 60 грамм. И продолжаем замешивать. Потом уже нужно будет добавлять сливочное масло по кусочку. Его я добавляю 80 грамм. И все это хорошенечко перемешивается. Тесто необходимо замешивать на самой медленной скорости. Таким образом, все ингредиенты хорошо перемешиваются друг с другом. В самом конце в тесто добавляем соль. Я расскажу вам небольшой секрет. Я заметила, когда в тесто в самом конце добавляется соль, то нити глютена натягиваются быстрее, появляется глютеновое окно. После того, как тесто хорошенечко вымесили в миксере, немного помнем его руками, чтобы оно отставало, собралось в хороший ком. И теперь помещаем тесто в чашу, накрываем его пленкой и ставим на расстойку. Тесто должно хорошо подняться в 3 раза. Пока тесто поднимается, приготовим начинку. Я потушила капусту, морковь и сделала картофельное пюре. Тесто у меня хорошо поднялось. Посмотрите, какое оно пышное. Сейчас я его немного обминаю. И необходимо поделить на порционные кусочки. В этот раз я поделила пирожки по 80 грамм, но они получились немного большеватые. Когда я их уже делала второй, третий раз, то я разделила кусочки на 40 грамм. Так у меня вышло еще больше пирожочков, и тесто было потоньше. Но это тесто очень хорошо поднимается, оно становится пышненьким, пирожочки получаются очень мягкие, ароматные и душистые. Здесь в видео я тесто разминала руками в лепешечку. А в последующем я бы вам посоветовала раскатывать это тесто небольшой скалочкой, чтобы оно было потоньше. Так вы можете положить больше начинки.
Ну и, конечно же, это тесто слишком тонко раскатывать не стоит, потому что иначе оно будет тонкое. После того, как вы разделили тесто и раскатали его на лепешечки, порционными частями, ложечкой либо вилочкой понемногу кладете начинку. Если вы любите много начинки, можете положить ее побольше. От этого вкус пирожков не изменится, а может быть станет еще лучше. Начинку вы можете делать любую, на ваш выбор. Можете сделать мясную начинку, можете сделать с грибами, можете сделать яйцо с луком. Данное тесто подходит для любых видов начинки, только нужно будет регулировать объем сахара, вернее его вес. Так как в этот раз у меня была и сладкая начинка, и не сладкая начинка, я все же положила 140 граммов сахара. Но можно варьировать, можно положить и чуть меньше, и чуть больше. Пирожочки очень прекрасно закрываются, тесто не отлепляется, пирожочки не раскрываются. С данным тестом очень удобно и приятно работать. Посмотрите, какие они пышненькие. У меня даже в этот день удался солнечный денек. Смотрите, как светит солнце. У нас перед этим были очень сильные дожди. И даже шел град. А в некоторых местах в Анталии даже шел снег. Вот, посмотрите, какие красивые пирожочки получаются. Они получаются все ровные. Смотрите, еще плюс того, что вы каждый кусочек вымеряете по граммам, это говорит о том, что после выпечки ваши пирожки все будут одного размера. И они будут очень красиво смотреться у вас на столе, если вы будете их подавать как праздничное блюдо. Итак, после того, как я все пирожочки начинила, я их кладу на противень, застеленный пекарской бумагой, швом вниз. И еще я немного подогреваю духовочку, это приблизительно где-то до 50 градусов, выключаю ее и ставлю противень в духовку. И таким образом получается расстойка для пирожков. Если вы хотите, вы можете поставить чашу с горячей водой в духовку и туда же поместить ваши пирожки. Они тоже прекрасно поднимутся. Эти калачи сделал наш сын. Он всегда мне помогает, когда я пеку. Вот. И после того, как пирожки поднялись, их нужно будет смазать яичной смесью. Что мы делаем? Мы взбиваем яйцо, добавляем немножечко растительного масла и где-то 1 ложечку молока. После этого смесь наносим на пирожки. После выпечки пирожки будут блестеть, и на них будет очень красивая корочка.
Пока вы делаете эту процедуру, нужно будет нагреть духовку до 180 градусов. Режим у духовки должен быть вверх-вниз. Конвекцию включать не обязательно. Если у вас духовка с конвекцией, то ничего страшного. Нужно будет просто смотреть на температуру духовки, для того, чтобы пирожки не подгорели. Сначала посмотрите, чтобы они хорошо поднялись и начали румяниться, а потом просто температуру необходимо уменьшить. Вот посмотрите, какие вкусные ароматные пирожки получились у меня. И если вы повторите этот рецепт, то они получатся и у вас. Пеките с удовольствием, радуйте своих близких, присылайте ваши вопросы, а также фотоотчеты ко мне в Инстаграм на адрес «Пеки со мной». Буду очень рада получить ваши фотоотчеты. Желаю вам всего доброго и до скорых встреч!